Всем рада, мои милые, дорогие друзья. Итак, Лев, ветер перемен, февраль 24 года. Ваша главная карта месяца. Девятка пентаклей. Радость от востребованности, радость от оценки вашего присутствия, вашего труда, вашего руководства. В любом случае вы будете понимать, что пришло время пожинать плоды. Когда приходит вот этот финансовый поток, желательно вот этот поток перенаправить на ваше дело, которым вы занимаетесь, и которое привлекло вот этот поток. Если это частная деятельность, то, конечно же, это клиенты. Если вы вдруг получаете премию или вас оценивает руководство по достоинству, вы получаете какой-то дар, и внезапно вот вы долго ждали и получили пенсию или получили выплату какую-то неожиданную для вас, поверьте мне, это дар, это всегда идет дар, и это значит нужно раскрываться, развиваться, нужно что-то позволить себе статусное. Приобретите, измените внешний вид, внешний облик, измените имидж, обратитесь к специалистам, массажистам, стилистам, попытайтесь приобрести что-то, автомобиль, поменять что-то в автомобиле, измените что-то в доме, наведите какую-то красоту, то есть приобретите что-то, порадуйте свою Венеру. Здесь очень замечательная карта развития. И дальше вы должны развиваться в этом направлении, привлекать вот этот финансовый поток. Отношения. Король Пентаклей. Вы любите вкладывать. И партнеры придут к вам такие, которые предложат вам довольно вот серьезное будет предложение по финансам, потому что здесь Пентакли, вот такие партнеры. Крепкие отношения. Мужчиной вы будете радовать своих партнеров или партнерш, вот, покупать подарки, привносить что-то очень такое радостное в партнерские отношения. И вы будете давать понять, что вы бы хотели выстраивать крепкие, надежные отношения. Вы бы хотели устойчивости. Я думаю, что она будет. Я думаю, будет. Около вас появятся такие партнеры. Царственные, крепкие, надежные, стабильные, уверенные в себе. Но знайте, что вам они помогать не будут. С вами они не будут заодно. У них мысль, вот их мысль и ваша мысль переплелись. Вы идете в одном направлении поиска успеха. Вот не потерять устойчивость. Вот видите, как он сидит. Он не хотел бы упасть с этого трона, и он знает, как вкладывать, чтобы дальше чувствовать себя так же успешно. Возможно, вы захотите научиться правильно вкладывать финансы. Появятся такие партнеры, которые дадут вам эту возможность получения важной информации. Финансы. Новое направление, карта смерть. Старое что-то уйдет. Я вам сразу скажу, это однозначно переворот будет у вас и в сознании, и в деятельности, в отношениях, в появлении новых партнеров. Вот все старое, вот казалось бы, все, что вы владели, но новая эра начинается, понимаете? То есть здесь однозначно будет изменение. Все, что казалось бы наработано, уходит. Рождается заново новый лев с новым направлением получения финансов. Вы будете несказанно рады этому, поверьте мне, потому что вы внешне очень сильно изменитесь. Опять же, помолодеете. Вот тоже карта похожая выпадала и Овнам. Вы измените внешний вид, вы поменяете облик, вы измените имидж, вы пойдете на переговоры вот совершенно иными, другими, на собеседование, да. Открываются новые пути. Я возьму еще одну карту. Я знаю, всегда возникают вопросы, когда выходит карта смерть. Но я никогда не боюсь эту карту. Она очень хороша вот в тех заданных вопросах, когда мы задаем вопросы о переменах.
и здесь будут перемены. Перемены будут только к лучшему. И у вас у каждого, опять же, ну, время такое, у каждого из вас есть идея, как вот вынашивает эту идею императрица, она беременна очень часто на колодах, на изображениях в колодах разных. Здесь тоже есть идея, и вам будет шанс дать все-таки эту мысль развивать, чтобы почувствовать, что вы востребованы, нужны, ценимы, вы понимаете, что вам хочется вот так себя чувствовать по-императорски, а это значит, будете пробовать. Будете пробовать новые отношения, новое направление, новое партнерство, новая работа, новый коллектив. Или, если вы привыкли, да, вы работаете, у вас выстроен бизнес, что-то новое будете привносить. Идея ваша обязательно родится в феврале. Пустые надежды. Попереживать и поволноваться, что вот что-то придется у вас, видите, вот вы что-то выстроили, но вы уходите, но при этом у вас есть на что опереться и на кого опереться. Более того, ничего не разрушится, милые львы, ничего не разрушится. Замок, устойчивый замок вашего успеха, там, где вы чувствуете себя защищенно, вы ведь каждый выстраиваете это пространство, вам это важно, чтобы вы могли прийти, и иногда с этого трона-то надо встать, расслабиться, выспаться. Вот это свое гнездо, где вы чувствовать себя будете защищенно, вы вот в данной ситуации вы уходите, ну потому что так будут складываться обстоятельства, что вам будет надо заниматься чем-то другим, пока вы оставите в покое. Вот выстроена, половина уже есть, а это значит, все прекрасно, ничего не разрушено. Есть люди, на которых можно опереться. Погоревать и попереживать не придется. Вот это я могу сразу сказать. Пустая надежда, волноваться, переживать и плакать. Вы осознаете, что зря я волновался. У меня есть надежное партнерство при любых обстоятельствах и в любом направлении. Новая волна. Интуиция раскроется. Это карта Верховная Жрица. Поиск знаний, поиск понимания себя, раскрытие какого-то вашего вот канала энергии. До сих пор еще вы не использовали эти энергии. Раскрытие. Вы пойдете туда, куда позовет вас ваша душа. И есть еще рецепт внутри каждого из вас, рецепт вашего счастья. Этот рецепт записан вот на этом свитке. У каждого из вас он свой. Я не думаю, что вы будете сильно настроены на то, чтобы с кем-то делиться сокровенной для вас информацией. Не думаю. Вы поймете, что вот все мое ношу с собой. Выстраиваю планы, иду вперед, достигаю, нахожу своих людей, и маленькая тайна у каждого из вас будет. Это очень важно, сохранить ее. Романтические отношения, ну вот такие, яркие, смелые. Женщины, будете чувствовать себя вот так, энергично, сексуально, ярко, насыщенно, цели ставить, задачи ставить перед своим партнером и заявлять, что вы королева. Вы королева. Вообще устойчивое положение будет у вас, я вам хочу сказать. Вот погоревать как раз не придется. Вот здесь, видите, хромаем. Идем, вот хочется поплакаться, но нет. Девятка пентаклей, все замечательно. Король пентаклей. Даже смерть на коне скачет. То есть что-то уходит, но такое же что-то царственное приходит к вам, потому что карта императрица, опять же, трон. Верховная жрица, устойчиво. Ваша интуиция как никогда будет работать в феврале. Ну и партнер, и партнерша вот такая будет. Женщины обретут партнера, который позволит им раскрыться по-королевски, по-львиному раскрыться. А мужчины, я вас поздравляю, появление вот такой яркой женщины в вашей жизни, которая наполнит вас энергией еще больше. Вы и так огненные, и вот такая энергия победительницы придет в вашу жизнь. Окончание. Находите путь
Шестерка мечей, находите важную информацию, раскрываете себя для себя. Это еще и очень такая важная карта в осознании того, что вы можете оттолкнуться от старого берега и идти в новом направлении. Вы знаете где, куда, с кем. У вас есть для этого все основания. Вы поймете, что есть люди, которые вас поддерживают, и зря вы волновались и переживали, и зря вы паниковали, я бы сказала так, потому что опереться есть на что, есть энергия, начало в новом направлении, работа, учеба, обновление партнерских отношений. Вдруг вы увидите, что партнер-то, собственно, с вами и вас поддерживают дети, семья, друзья. Есть вот люди, которые с вами. И они не смеются над вашими идеями, они понимают, что это ценно. У вас есть информация, то есть вы обладаете какими-то уже важными для себя навыками, и вы смело идете в новом направлении. Это и поступление, вы можете сменить работу, возможно, обновите что-то в работе своего предприятия, предложите что-то руководству. Радость. Карта дурак, шут, дурак, начало. И опять же солнышко за вашей спиной, оно открывает вам путь. Здесь солнышко за спиной на троне, да, вот. И здесь вы понимаете, что вы можете начинать. Это для вас будет радостно очень. Вот почувствуйте себя вот в этом состоянии. Я понимаю, насколько вы всегда направлены на результат, насколько вы контролируете. Но это вам дано по факту, чтобы вы могли организовать. Насколько вы видите перспективу, как иногда многие же исполнители, а вы перспективу видите. Но вот в таком состоянии важно побывать, понимаете, когда вы идете в новый путь, у вас с собой есть энергия, это вот этот шест, на котором совсем немного пожитков, но они ценны. Они вас спасут в начале, в новом направлении. Они вас наполнят. Вы знаете, что там. Ваша сила, ваша уверенность в себе, ваша надежность, ваша стабильность, ваша целостность. Вот. И вы спокойно идете вперед, добиваясь для себя самого вот этого первого шага. Другой вопрос, что вы все-таки иногда смотрите под ноги. То есть, это ваши собственные вот личные качества не позволят упасть. Потому что здесь такой баланс. Могу замечтаться и нет. Но начинать в любом случае всегда приятно. Всегда. Всегда в любом направлении, в чем-то мы начинаем. Вот мы находимся вот в этом состоянии нулевого аркана. А потом появляется карта Мах. Это первый аркан. То есть, когда Вселенная видит, что вы готовы сделать этот первый шаг, то вам открываются все возможные инструменты для этого. Даются Вселенной возможности. Опора. Возможность выбора. Вам Вселенная предоставит возможность выбора. У вас есть мечта у каждого, и вы пройдете этот путь выбора. Вселенная предоставит вам возможности в феврале, куда бы вам пустить вот эту волшебную энергию. И по королеве жезлов, и по королю пентаклей, и самое главное, девятка пентаклей, ведь приток финансовый будет. Вот куда это все вложить? И здоровье, и недвижимость здесь, и удовольствие, и всякие, видите, тут драконы, то есть это привычки наши, от которых не мешало бы отказаться. Вот, какие-то победные, никому, собственно, иногда не нужные наши желания доказать всем все. Вот тут есть у нас венок лежит лавровый в чаше. И есть что-то такое скрытое, но оно выше всего, то, что порадует душу. Выбор будет.
подарок, окончание. Окончание тяжелого периода. Наконец-то восходит солнце. Прошли тяжелый путь, и в феврале вы получите этот дар осознания, что закончился этот период. Вы для себя осознаете. Десятка мечей, это, да, это вот сил нет подняться, но вдруг озарение приходит к вам, ведь здесь восход не зря, что, гляньте, как волшебно я вам сказала о карте Мах, что я понимаю, что я могу. Я чувствую подъем в состоянии, казалось бы, без силы, вот всякий человек лежит, он изможден и испытаниями, и мыслями, и страданиями, и невозможностями какими-то. Но рождение-то в любом случае происходит, потому что у нас есть карта смерть по финансам. Вот что-то вот придется оставить. Но позвольте вам сказать, что карта Мах ведь не даром. Во-первых, появится человек, который вот спровоцирует вас вот, начинать, да, то есть вы посмотрите и скажете, это чудо, вот у него это получилось, что я не смогу, или попытаюсь изменить что-то в работе, в жизни, в доме, попытаюсь, это будет в кайф для меня, и вы, поверьте, вам дадутся любые инструменты, и энергия, и эмоция, и знания, и, конечно же, финансы. Итог. Занятие тем самым любимым делом, которое вас будет радовать, наполнять ваших клиентов радостью. Вот войдете в поток творчества. Восьмерка Пентаклей – это поток творчества просто, который заставляет нас и денно, и ночно сидеть вот в кабинете в любимой лаборатории, где-то там рисовать картину часами, вышивать, или там руководить, или строить планы выхода там предприятия, или выстраивать рост и развитие того, что доверили вам как руководителю. Вы в удовольствие этим будете заниматься. Любое ваше то, что вы начнете, а начнете вы действительно что-то, потому что у вас есть факт выбора по семерке чаш, у вас есть смерть и рождение через императрицу, рождение этой волшебной энергии, вашей и мысли внутренней, идеи. Совет Вселенной. Творите, творите, мечтайте, высыпайтесь по карте Луна. И не бойтесь мечтать. Не бойтесь мечтать. Луна высвечивает часто очень наши потаенные уголки души, и мы прозреваем иногда ночью, прозреваем. Творческая идея разрешится. Поверьте мне, в течение этого месяца вот у каждого из вас что-то случится радостное для вас. Кто-то станет мамой и папой. Узнаете о том, что этот процесс, проект у вас идет вперед, и вы получите подтверждение. Вообще вы получите подтверждение, потому что Луна – это цикловая карта цикла, а это значит, вы в течение этого месяца разрешится какая-то очень важная проблема для вас, задача, исполнится ваша мечта. Я возьму еще одну карту, всегда карта вызывает этот вопрос, не мой. Я всегда беру вторую карту. Это отвечает на все вопросы, которые я вам сказала. Туз чаш. Это беременность, это работа в любовь, это любовь в работе, это отношения по душе, это творческий полет, это прекрасные творческие и прекрасные отношения с партнерами. А главное, чтобы вы были к этому готовы, вы были открыты этой информацией. Получится у вас или нет, это уже как воспримете вы и согласны ли вы будете подняться с дивана и выйти из вот своих каких-то привычек и попытаться что-то изменить в своей жизни. Но в любом случае прекрасный расклад. Оберегаю, люблю, рада, что вы со мной. Подписывайтесь, приходите, делитесь
делитесь какими-то своими мыслями. Очень рада всегда вашим откликам. С нетерпением их жду. И всех очень-очень люблю. Всем пока-пока.